что русские не сдаются. И поэтому совесть — вот моя главная вера. Я всегда считала, что дьявола звать лизоблюдство, и боится он Маяковского револьвера. Будь Есенин, ты сам, у царя ничего не клянь, из-под ног его вырвись. Березова, черно-бело, а иначе глядишь, отвернется брезгливо удача. И тверди, оробела, что стерва в конец огрубела. Я всегда считала, что жить надо честно и броско. Даже Бродского к этому в сущности не рифмуя. Просто есть что сказать, так бери. И вставай весь рост и говори хоть минуту, но правду свою, не другую. Потому что поэт, ведь ей-богу, совсем не про рифмы. Потому что поэт — это вслух про веру и правду. Потому что поэт — это то, что необоримо. И мне сдаться никак. Настолько я этому рада. Нет, может, конечно, я привираю чуток, но ты, считай, спасена. Отец учил меня драться лет с 4, уж слишком, видать, хотел пацана. И если я смела, когда бы вроде не сметь, с таким всегда одобрением ругал, что я за тебя теперь не то что на смерть, вообще на любого врага. Ведь издревле это положено на Руси, чтоб за, коль не пить, так молиться, а лучше в бой. Я буду. Ты верь, не бойся. Проси, не проси, хоть Богом, хоть кем с тобой. Чтоб только она при косе, да во всей красе, к ней кинуться первую, я не гоню пурги. В росу повалить и со смертью, возясь в росе, тебе прохрипеть, беги. А ты бы стояла, глядела, как я сильнее. Ломала бы руки, сначала держась, а там и слово. Давай, ну давай, я отдамся ей. Нет, я тебя не отдам. Когда понавалится жутью исход возни на грудь мне, я позабуду другие слова и смерти шепну, как женщина ближе смогла. Возьми меня, ну возьми. Ты крикнешь, не сметь, а я окажусь смелей. Она улыбнется, а я закрою глаза и сделаю выдох. И сделаю смерть своей. За. Мокрый асфальт. Пахнет стыдно и яблоками. Мелочь, а вон сколько, и хоть воруй. Как меня звать? Ты позабыл якобы, но ничего. Я же тебя вокруг. Хочешь, в себя спрячься? Уйди, не вякай, рот затворя, чтоб не болтал болты. Только судьба всякая есть Евангелие. Видишь, твоя, например, от балды. И потому писано-переписано, как-то во сне я видела чистовик. И потяну глупо и вечно быть с тобой, каждым из невидимых часовых. Брат или сват, жмуришься, как и пьяненький. Локти кусал, а теперь умилен. Мокрый асфальт пахнет такими яблоками, словно гроза в сердце прошла моем.